Микроволновка Samsung в хорошем состоянии. На крышке имеются небольшие вот такие вот вмятины и вот такой вот след. Пробовал оттирать, он не оттирается. Что это белое, наверное, возьмем? Все, можете ценник брать на кассу. А эти кости можно, интересно, перекинуть? С одного взять кости, эти сюда. Нет, так нельзя. Что там, куда? Сейчас прям секунду. Микроволновка полностью в рабочем состоянии.